пресс прес-конференція голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького почалася з нагородження тих, хто боровся з негодою, рятуючи людей зі снігових полонів. Усі сили МНСників, дорожників, енергетиків і комунальників були кинуті на боротьбу зі стихією протягом останнього часу. Вони невпинно ліквідували наслідки негоди. Серед нагороджених були як МНСники та військові, так і прості водії тракторів та важкої снігоприбиральної техніки. Втім, додав очільник області ложку дьогтю у поздоровлення. Претензії Андрій Шишацький висловив лише до керівництва служб, що обрали участь у ліквідації наслідків снігопаду. Я хочу подчеркнуть, что здесь вот находятся те люди, реально, которые непосредственно участвовали в этой преодолении, в этой чрезвычайной ситуации. На самом-то деле не все так гладко было. Но у меня, честно говоря, в основном претензии к начальству. Много у нас старой техники, не хватает запчастей, замерзло дистопливо. Из-за этого пришлось на ходу менять там и форсунки, и ремонтировать. Простые были но вот эти люди, которые здесь находятся, они сделали все, что смогли. Они вывозили роженец, они эвакуировали людей из машин, это сотни людей, они доставляли хлеб, они меняли погранзаставы, меняли интернатный персонал в учреждениях для того, чтобы вот просто выровнять ситуацию. І вони з этой ситуацією звичайне справились, і тому я вважаю своїм довгом їх відмітити і поблагодарить. Спасибо вам всім. Андрій Шишацький підкреслив, що навіть високі чини на рівні з простими рятівниками сумлінно працювали над ліквідацією наслідків негоди. Іван Величко про боротьбу зі стихією знає не з чуток. Військовий вражений, що навіть самі потерпілі від переметів на шляхах Донеччини допомагали іншим. Саме тяжеле було та дорожні умови. Вот, и в то время, в которое мы выполняли эти задачи. Вот, в основном это в темное время. Вот, так получилось. Вот. Я думаю, что мы с этой задачей справились нормально. Были задействованы ручные машины нашей, нашей части, в вот, которых скажем так, хорошая проходимость в тяжелых погодных условиях и дорожных условиях. Вот, значит, нареканий на технику не было. Окрім рятування зі снігового полону автівок та розчищення доріг, МНСники допомагали і населенню в будь-яких екстрених ситуаціях. Безумовно, найважливіше поява нового життя, тож допомагали породіллям усіма можливими засобами. Сувмісно з екіпажем вооружених сіл непосредственно з посілка Новолексівки і посілка Касіяновки евакуювали двох на танки. И доставили, передали сотрудникам скорой помощи в городе Мариуполь. Есть у нас крестницы, как как назовут их, мы узнаем чуть позже. Самі МНСники кажуть, що впоратися із негодою змогли завдяки згуртованим діям підрозділів ДСНС, які боролися зі снігом пліч опліч із військовими дорожниками та комунальниками. Після поздоровлень голова Донецької облдержадміністрації у розмові з журналістами продовжив тему усунення недоліків роботи, що були виявлені негодою. Шо Да? в зв'язку з цим… пошли поломки. В связи с этим это пришлось вытаскивать в тот же Мариуполь, тот же БАТ ремонтировать. А это дни простое, часы простое. То есть есть значит, вопросы к тем же снабженцам, правильно, которые закупали такое некачественное дистопливо. Есть еще и вопросы к стабильному финансированию. Укравтодор работает уже там больше года на неполной рабочей неделе. Ну, сами понимаете, какой там персонал уже остается. Все равно люди, которые недополучают зарплату, профессионалы, будут уходить. Сейчас вот в конце года, в том числе я поднимал это и на селекторе правительственном, о том выплатили задолженность по зарплате. А так она в конце года было 2-3 месяца по тому же Автодору. Понятно, как, с каким настроением люди идут преодолевать чрезвычайные ситуации. Поэтому есть вопросы к руководству и обл. Автодора, и УКР Автодора. Есть и по военным вопросы, потому что, откровенно говоря, но опять же, вопросы тем, кто сидел за рычагами, в том числе командир, замкомандира части, им сложно задавать. Вопрос, опять же, в своевременном финансировании. Что хорошего, кстати, сделано. В настоящее время военком с моим письмом был в штабе, и начальник генерального штаба согласовал выделение четырех батов в дислокацию военные части Донецкой области. Это фактически те же такие вот высокопроходимые машины, которые могут расчищать дороги. То есть, понимаете как, откровенно говоря, закупить сегодня очень много оборудования и механизмов машин для того, чтобы устранить 3-4-5 дней, ну вроде может и нецелесообразно. А если это военная техника, которая в такое в обычное время служит для обучения солдат и офицеров, а вот в чрезвычайное ее можно привлечь... Дати матеріальний резерв з нашого фонду теж Дістопліва, і бросить на російський дорог. Це я считаю, хороший вихід. Також обговорили соціально-економічне життя регіону. Серед іншого порушувалася тема, що останнього часу часто з'являється у ЗМІ: скільки відраховує Донеччина у державну казну та скільки отримує дотацій? Я ви знаєте, я дав таке поручення. департаменту экономики для того, чтобы они все-таки собрали всю информацию. Потому что я э, посчитал, что на самом деле не все так просто и не все так однозначно. Потому что надо собрать все воедино. Я сам лично, учитывая, что я имею экономическое образование университетское, попытался проанализировать. Но все новые и новые факторы. Ну, я так вам скажу. Допустим, в прошлом году Донецкая область в госбюджет около 35 миллиардов собрала. Но... Опять же, надо вычесть оттуда, сколько она получила возмещение НДС, правильно? Ну, то есть, потом... По каждому налогу то есть, тут надо, опять же, нет, то есть, есть приходы, есть расходы. И зачастую, скажем так, очень многие вот эти статьи от Лукавого выдергивают там, допустим, какие-то часть налогов ну, и преподносят. Что еще? Пенсионный фонд. Пенсионный фонд мы себя не обеспечиваем, область. То есть, нам не хватает там, в месяц где-то 700-800 миллионов для выплат пенсий. То есть экологический фонд, если взять, мы в госбюджет там, отдали 700 миллионов, получили там миллионов 100. Это, кстати, вопрос, вообще у меня есть вопрос к депутатам народным по поводу изменения бюджетного кодекса. Потому что куда как ни сюда должно возвращаться весь экологический налог. Я завтра хочу такое поручение дать на Раде-региону. Ну, поэтому, знаете, тут, наверное, надо вот такой научный подход серьезный. Кто кого датирует. Что касается вот местных налогов, сборов, да, то Донецкая область получает из госбюджета на выравнивание, вот на этот год предварительно получит, ну, есть в бюджете, это уже есть записано, 25%. От необходимого. То есть, грубо говоря, на 75% местного налога мы собираем, а 25% нам дают дотацию выравнивания из тех госбюджетных денег, которых мы перечисляем. Днепропетровская область 20% тут получает. Вот это области, которые получают меньше всех. Чтобы вы понимали, Авано-Франковская получает 71%. Черновецкая там 76%. То есть западные области получают процентов 60. И основной налог они платят, опять же, у них бюджетники. Сегодня, да, в Западной Украине, к сожалению, так сложилось, что сегодня основные налогоплательщики местного налога – это бюджетники. Поэтому тут надо еще понимать качество налога и как он формируется. Що стосується економічних показників роботи промислових підприємств регіону у перший місяць 2014 року, то вони не радують. Падіння виробництва уникнути не вдалося. Є тривожні сигнали і по январю, і по февралю по об'єму производства в області. Вони зв'язані як з ринками, це зниження цін на металопродукцію в світі, де там 10 доларів знову знизилось. так и на поступление смерзшихся грузов на металлургические комбинаты, где им пришлось более суток их размораживать. Из-за этого на малом ходу работали и домны. И поэтому я так предполагаю, что январь к январю будет падение порядка 7-8%. И пока февраль тоже начался неутешительно в плане объема производства. В одной час у регионе намай забругованности по социальных выплатах та зарплате бюджетники. У нас сегодня нет задолженности по социальным выплатам. Если оплаты по фондам, если задержка, то только в днях. Поэтому такой угрозы по социальным выплатам нет. По крайней мере, в этом месяце я не предвижу таких трудностей. По задолженности по зарплате мы тоже не допустили. У нас на седьмое. Четко мне доложили, что все заработные платы бюджетникам выплачены. Пока я угрозы не вижу. Хотя також за ривным принятия бюджетов на 2014-й регион лидирует среди областей Украины. Местное самоуправление в Донецкой области работает достаточно эффективно. И на сегодня из 413 бюджетов городов, районов, сел, поселков, то есть всех 413 бюджетов, уже принято 375 из 413 или 91%. И до конца недели я практически уверен, что будет принято все 100% местных бюджетов Донецкой области. Это согласно бюджетного кодекса, и это один из лучших показателей в Украине. Закон о бюджете государственной, он учел вот те негативные тенденции в экономике, то, то падение производства, которое было, было в прошлом году, нам не дали, скажем так, такие завышенные показатели. Поэтому в большинстве городов и районах э, все эти сессии прошли без э, ну, такого излишнего напряжения. Э, из, э, из районов, из городов, которые в первую очередь принимали, у нас таких бюджетов 45. То есть города областного подчинения и районы. Наиболее сложное было с принятием бюджета в Краснолиманском городе, районе, скажем так, в таком экспериментальном. Там, с одной стороны, есть объективные трудности, это ну, назначения даются как городу Красному Лиману. Но ну, а на самом деле, наверное, мы понимаем, что это по большому счету район. Вот тот эксперимент, он работает против бюджета Красного Лимана. Вот там было наиболее серьезные трудности. Есть еще у нас моменты и по сельским бюджетам, где тоже не хватает, где пытаются принять завышенные доходы, но потом можно столкнуться с тем, что в конце года не будет средств. Но наш департамент финансовый выезжает непосредственно в эти проблемные города, районы или поселки и оказывает всякое содействие. Ну и я скажу честно, и в этом году, как и в прошлом, наверняка будут дотации выравнивания. И, конечно, мы сейчас набираем информацию и будем помогать тем бюджетам, городовым районам, которые окажутся в сложной ситуации. Люди везде у нас одинаковые, и везде все бюджетники, врачи, учителя, нянички, все должны получать зарплату и вовремя. Отзначалось, що что на сегодня спостерігається збільшення заборгованности области за газ перед «Нафтогазу». Я буквально вот сегодня задавал эти вопросы и, скажем так, воспитывал руководство нашего ЖКХ зама соответствующего о том, что необходимо повысить уровень расчетов за газ. Потому что у нас, мы, конечно, не самые, правда, худшие, но у нас предполагается пока рост задолженности. И поэтому это неправильно и недопустимо. К тому же еще с учетом того, что стоимость газа все-таки снижена. Хотя, опять же, существует старая проблема. Процентов 60 только перекрывает тариф себестоимости. Поэтому, естественно, те тепловые компании в первую очередь выплачивают заработную плату, выплачивают то, что могут отключить электроэнергию, хотя ее все равно отключают в некотором, ну, по крайней мере, в конторах. А вот газ по остаточному принципу. И вот тут, конечно, пока кардинально не будет решено, я имею в виду, либо будет четкое понимание, если государство берет на себя регулирование, Тоді вона повинні брати на себе і своєвну погашення різницю в тарифах. Поки ми з цією проблемою будемо сталкуватися і боротися, в тому числі з проблемою платежей за газ всім господарствам. 15 лютого відзначатиметься 25-та річниця виведення радянських військ з Афганістану. До святкування річниці заплановано ряд заходів. Ми підійшли підготовленими цієї дати. Восемь воинов-интернационалистов получили жилье в Донецкой области к этому празднику, ордера. Это и Донецкий, и Горловка, и Мариуполь, и Старобешевский район, Новоазовск. Кроме всего прочего, пять спонсорских автомобилей я вручу инвалидам, настоящих инвалидов, у которых нет, к сожалению, рук, ног. Но ну, это по представлению областного руководства афганского. Кроме всего, областной совет, есть обращение, я думаю, поддержит, и мы выплатим полмиллиона гривен материальной помощи семьям погибшим и инвалидам первой и второй группы, афганцам. Фермеры передали и на праздники мы всем и погибшим тоже передадим и, скажем, такие пакеты с продуктами. Конечно, совсем мало, но все, что мы можем, мы делаем. На сегодня захворевание стена гриппа и ГРВИ не перебільшує и, и подпорих у в регионе. У нас эпидемиологическая обстановка по гриппу пока, хоть она и ухудшается, но она еще пока в пределах нормы в основном. Не працює одна школа. Школа в Цукуріна – це Селидова. І три дитячі садики в Новоазовському районі. Про головні події, що відбуватимуться в регіоні впродовж тижня, дивіться у наступній програмі на порядку денному.